Buenas Добрый tardes. вечер. Сегодня Hoy тема hablaremos детстве, дети de los Сталина, hijos de разные Stalin, de судьбы. sus Это первая diferentes часть нашей vidas. лекции. Hoy Вторая часть будет será в la конце primera parte de мая esta conferencia месяца. y la И segunda parte сегодня наш será a finales de mayo. рассказ пойдет о Hoy двух сыновьях hablaremos de Иосифа dos Сталина. hijos de Яковлев, вы Иосиф видите его Сталин, здесь в шифре, Яков y и Василий. Василий. О Яков Светлане мы vemos a la будем derecha la говорить pantalla, следующее en el раз. Но мы abrigo, будем не просто y a la говорить о izquierda Якове и Василии. Мы Василий. будем говорить о De их su hija семьях, Svetlana потому что они не hablaremos раз en поговорить. Мы будем otro día, говорить о их porque детях, hablaremos no их solamente судьбах. de los hijos de Stalin, sino Поэтому, в de общем, sus тема hijos, наших de sus лекций будут familias, дети и внуки Сталина. Может быть, porque частично и правнуки. ah, А, Stalin И у tuvo Сталина hijos de было трое diferentes законных madres. детей, Tuvo которых вы tres видите hijos на экране, legítimos que vemos и en la pantalla y двое dos незаконных hijos сыновей. О них мы fuera тоже del будем говорить на matrimonio, следующей de los лекции, cuales о hablaremos их también судьбах. en nuestra próxima conferencia. Вообще, родовое древо Сталина El в árbol 20 веке, genealógico оно de Stalin достаточно del разветвленное, siglo потому XX что внуков es достаточно bastante много было и amplio сейчас porque tiene остается. muchos nietos Но y пути todos ellos разные. tienen И, в vidas muy общем, скажу я diferentes. вам так, в основном от осинки не родятся апельсинки. Y como Народная мудрость, decimos, м, она не случайно ah, como dice la возникает sabiduría много. popular, de И, tal конечно, palo, tal существуют astilla. исключения Y no какие-то. lo Ну dicen и обо porque всем sí. этом A veces поговорим. hay Потому что excepciones достаточно bastante разветвленный и afortunadas, pero de esto вопросистый. hablaremos más tarde. Итак, первая Entonces, жена la primera Иосифа esposa de Joseph Сталина, Stalin, Екатерина Ekaterina Svanidze, Сванидзе, она принадлежит к непростому ah, тбилисскому роду. es de Сванидзе una были familia тбилисскими дворянами, de Tbilisi de но это была очень aristócratas благородная семья, empobrecidos. Era una очень familia muy строгая, noble, очень muy trabajadora. работящая. И, Y например, Ekaterina, Екатерина со junto своей con su сестрой, hermana, они eran были costureras, портнихами, и у modistas них y было tenían su собственное propio taller ателье, где они donde, по французским почеркам utilizando las и журналам revistas francesas отшивали y своим utilizando клиентам, los среди patrones клиентов были de estas высоко revistas, поставленные дамы elaboraron vestidos тбилисские para sus и clientes жены adineradas. полковников, Eran жандармерии и esposas прочих de благодаря familias этим связям, benestantes. которыми удавалось пользоваться в Y период, когда cuando Екатерина была su hermana замужем за Ekaterina, cuando Владимиром Ekaterina estuvo Сталиным, casada con joven Stalin, они были, избавлялись от многих неприятностей, связанных с его de esta forma ellas жульничеством. se abadían Ну, con su как hermana de вся интеллигенция, Сванидзе были sus интеллигенты, actividades трудовая religiosas. интеллигенция, в Como основном в muchos России, все-таки они были aristócratas и в начале 20 de века, они inicios просчитывали del siglo XX, карьеры, muchos и в частности miembros de familias aristócratas их сын simpatizaban тоже был con увлечен la идеями revolución. коммунистическими, и он учился в семинарии вместе со Сталиным El молодым. hijo de la familia de Ekaterina В también общем, estudiaba en la misma с тех gimnasia пор у них que была дружба Stalin, не y разлей los вода. И jóvenes когда Сталин в 17 лет eran покинул muy amigos. семинарию, потому что он стал Cuando Stalin abandonó la учеником, gimnasia то a la edad дружба de 17 оборвалась. años, Но Сталин в ранние esta amistad годы, надо continuaba. вам сказать, Pero был не просто Stalin no революционером. solamente Он был era un боевиком. joven Он был revolucionario, боевиком вместе с sino era известным Камо, un который activista muy фильм activo, посвящен как такому великому am, герою. Да, они были muy, ребята un смелые, но они militante были просто бандиты. muy Это были activo бандиты, которые y грабили además поезда, грабили de ser банки, activista, которые грабили дома, которые
hacían algunas acciones para conseguir dinero, incluyendo robos y hasta asesinatos. Todo era válido para conseguir dinero para el Partido Comunista. Este dinero que se utilizaba para ah, imprimir folletos propagandísticos y otras actividades, y prácticamente eran bandidos. Y Lenin, cuando lo encontró, le dijo: podéis hacer cualquier cosa, evidentemente necesitamos dinero, pero en caso de que les detengan, nosotros ah, negaremos de cualquier relación con ustedes y ustedes se quedarán a solas con la fuerza de la ley. Y Stalin y sus compañeros no dejaron sus actividades criminales y continuaban sus hazañas. A pesar de esta juventud tan criminal, algunos estaban sorprendidos porque Stalin eliminó de raíz a todos los amigos de su juventud. Cuando estábamos hablando de Bulgakov y los episodios dramáticos de su vida, cuando él intentó reproducir la pieza teatral dedicada a la vida de Stalin, y diferentes teatros estaban, el Teatro MHAT, que tenía que representar esta pieza, estaba entusiasmado y esperando la estrena de esta obra, pero MHAT estaba muy a favor de la verdad. Entonces, cuando uh, representaban una obra dedicada a algún personaje famoso, ellos siempre intentaban averiguar uh, toda la toda la verdad sobre los personajes, visitando los sitios donde estos personajes habían nacido, crecido, etcétera. Y la gente estaba muy sorprendida cuando finalmente en el teatro llegó un telegrama diciendo que el estreno de esta obra no va a ser posible. Y esta expedición de MHAT, que fue a investigar los orígenes de Stalin, volvió de su misión. Y Bulgakov quedó muy afectado, y Elena Sergeyevna, esposa de Bulgakov, pensaba que seguramente que esta pieza fue prohibida porque había alguna referencia al físico de Stalin que no era favorable a él. Pero no era por eso, sino Stalin se dio cuenta de que si esta expedición va a viajar a los sitios donde él había crecido, ellos obtendrán una información no muy deseable. Averiguarán que era un ladrón y un bandido en su juventud. Y esto no le parecía bien. Yo cuando era pequeña vi una película sobre Camus. Era un personaje histórico muy valiente, como
como я cualquier больших притязаний persona на violenta, como cualquier мальчика, да, bandido, seguramente era бабушка, muy а ты, valiente. Хамос, Y мало yo говорила, ты еще pregunté не знала. Он a mi давно умер, abuela, Суханов. abuela, ¿tú Да, conocías a говорит, Camo? ты не Dice, sí, le могла estaba такого от него, festejando. говорит, запомнить. Y yo le Он был dije, бандит, pero ¿cómo, такой cómo же, как pudiste Фома и rechazarlo? такой же, как Сосо. Это были бандиты, и мы все это знали. Вот так я Y буквально в 6 лет me dijo, получила ellos eran такую bandidos, фишку от eran романтики bandidos революционной y no Сталина quería и Камо. ah, Итак, тем не tener nada que менее, ver con ellos. Entonces значит, fue así como a la edad de как 6 años другим yo молодым революционерам, в общем, recibí un пригодились baño de эта realidad sobre la интеллигенция. И Сталина romántica укрывают... revolucionaria. Нет, нет, пожалуйста, не показывайте. И Сталина укрывают в Entonces, Сванидзе. después de И он живет в un семье, atraco, прячется в итоге. Stalin tuvo que А esconderse y la familia Она была хорошо, Svanidze она была взрослой, ah, когда пишу le вот dio 22 года, ей было уже refugio. 22 года. Он было Caterina уже двадцать era восемь una лет, а auténtica belleza. Сталин Era был mayor моложе que él, ella намного, на tenía 4 года. 28 años, mientras que Вот. Stalin tuvo Но она в него como unos страстно 24 влюбляется. años. Y ella Вообще, se несмотря на то, что он enamora был антихлыстом, locamente рябой, Сухарев, de él. но он женщинам нравился. Y a Он pesar очень de que развитый, no tenía очень un харизма, físico muy, muy и сразу в него agraciado, сильно pero a влюбляются. pesar de esto tenía И carisma он y прячется в своем доме, a las и mujeres начинается, в общем, les романтика. Они gustaba там все живут Stalin de вместе в joven. деревне. Она беременеет, Mientras Stalin и se estaba escondido en la значит, familia de ей ставят Svanidze, только ellos tuvieron условие, un что если romance y Caterina Сталин, se который quedó тогда уже embarazada страшный атеист, y los не padres, стал viendo la женить situación, Лавиной, то он obligaron a соглашается, Ekaterina a потому что он aceptar их любит очень любить. una boda, pero solamente en Они caso de que венчаются. esta Дальше boda начинается sería история, por что iglesia. его A арестовывают, pesar de que пишут о Stalin том, что fue во Враг un был ateo арестован, что empedernido, он quería mucho a бежал, su primera организовывал, mujer бежал, y aceptó и esta бода дожидается, но в por очередной la раз, iglesia. после очередной какой-то экспроприации, когда его ищут, то ее Stalin, тоже después de арестовывают. otra acción Но perpetrada, tenía que она что esconderse, сделала? tenía que huir Она y договорилась, estaba чтобы вместо нее desaparecido оставалась durante mucho фамилия tiempo. Сванидзе. Y incluso Она Ekaterina también договорилась estuvo с detenida, священником, pero la и salvó que en когда su ее pasaporte, арестовали, как бы después de la boda, она говорила, ничего не знаю, ella посторонний, conservó посторонний su человек, apellido да, de там, с братом soltera. моим Era идти Ekaterina в Svanidze. Así семинарию, lo и, acordaron как говорится, заодно иногда con el cura que les ходил к casó. нам, но всякое Entonces, пришло. cuando la В общем, короче detuvieron, говоря, ее таким ella способом удержали. negó cualquier Ее relación содержали con в тюрьме. Stalin y Какой dijo, sí, тюрьме? era compañero de mi Медсестра hermano, тогда кинулась estudiaron к juntos en их en la бывшей gimnasio, жене pero начальника no tengo жандармерии nada и que стала ver con говорить, él. что вот, A pesar бедная, de esto, ella как, fue значит, ни за что страдает, detenida y estaba безвыездно, durante это она un не periodo имеет de никаких tiempo отношений. en la Сталин cárcel давил на своего y мужа, и коту отпустили, eh, она уже была заметно беременная. Ее después как бы отпустили под предлогом, что она le dejaron рожает. Но, тем не менее, если бы не было marchar этих porque связей, ya estaba muy embarazada y она tenía рожает que parir. мальчика по имени Яков, и Entonces родят ее le очень dejaron тяжело. ir. Вот этот мальчик Ella умер. dio a luz un И chico llamado роды у нее Yakov, aquí очень podemos тяжелые. verlo ya un poco И очень crecidito. тяжелые роды, после которых она Después очень el ослабла. parto fue Но Сталин, который в Баку ah, готовит muy complicado. контрреволюцию, Ella, después de dar a конечно, luz a был su выдвинут hijo, хороший quedó организатор. Он muy организовывал debilitada. стачки, он организовывал всякие комитеты стачечные. Да у него очень большой послужной революционный список был. И он ее везет с Stalin собой в Батуми, маленький la городок. lleva В общем, из семьи, a из Batumi, комфорта donde él удобной tenía пенсии una любят actividad отбивают
muy, жесткие таких условиях, конспиративную квартиру, черти muy какую. activa. И там она заболевает очень Y сильно. До сих пор никто не Stalin знает, что с ней la больна. То ли у sacó нее de будет su casa туберкулез такой familiar, прогрессировать, что de su было очень familia, распространено, y или же la она заразилась trajo ТИФом. a Все может быть. В общем, unas когда ей condiciones становится уже muy, совсем плохо, muy pésimas. то он ее Y везет ella хотя бы в se Тбилиси. Когда infectó врачи de говорили, что tifus надо ей porque вообще estaba ехать muy некуда. débil y Но он las ее везет обратно в condiciones Тбилиси, ну, везет de все-таки vida no домой. eran muy, Вот. ah, И muy это buenas, 1938 год. viendo que Он ее su привозит в mujer Тбилиси, где она está очень быстро enferma, умирает, la сгорает. Вот о чем vuelve a фильм. traer a Так и Tbilisi. нет. En las condiciones de época, el viaje era Мальчика, да, Сталин везет, muy не duro, переживает. Он любил las ее. На condiciones. свадьбе, Y на ella, похоронах al он даже regresar кинулся в a могилу, Tbilisi, ella когда было muere опустили muy могилу, его rápidamente. No оттуда, saben si значит, era de вытаскивали, tuberculosis o de плакал. tifus. И сразу же, ему надо было Stalin quedó прятаться, muy но afectado por мальчик la muerte de su маленького esposa, Якова, incluso он оставил ей durante el свою дочь. enterramiento И вообще, к этому no lo podían мальчику, separar несмотря на del то, что он ataúd. любил его мать, он не Y проявлял también никакого quería a su интереса, hijo, абсолютно. pero a Вот pesar de совершенно. su Он amor его por почему-то su не hijo, интересовал. Или он no le считал dedicaba виновником смерти tiempo, no le матери. dedicaba su То atención y ли no se sabe si к lo Сталину culpaba de прикасаются alguna очень forma поздно. de Ему la это никакого muerte не de интересовало. su madre, de su И querida Яков просто esposa, в семье слонился. Это что значит? Это значит, что он рос в pero интеллигентной lo семье, ignoraba где de все alguna всегда forma. получали El прекрасное hijo, образование, кстати, el и joven Екатерина была Yakov, прекрасным creció образованием, en и una медсестра, familia и muy братья. inteligente, muy educada, И это были очень recibió una интеллигентные люди. И educación Яков exquisita, поэтому рос очень хорошо воспитанным. pero a la Но в edad de 14 14 лет, años, когда отец cuando su его padre забирает lleva consigo в a Москву, Moscú, он Stalin ya estuvo женился casado en тогда, segundas nupcias, то приезжает... Нет, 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 это, это не то. Дочь se Дарья casó con Аллилуева жила тоже в Аллилуева столько же. И мальчик приезжает, y он не знает trae a русского su языка. hijo a Moscú. Абсолютно чужие ему люди вокруг. И Y отец ему viene, говорит, joven и все Yakov там чужие, viene a все Moscú чужое. После después de Тбилиси, vivir en после Georgia, en Грузии, Tbilisi. после дома, Él который llega полон всех родственников a тетушек, casa de la бабушек, segunda все с ним esposa de ласковые. Stalin, Он Nadezhda очень любит учиться, он Aliluyeva. Él прекрасно solamente учится, habla но georgiano. по-русски русского языка он не Todo el знает. ambiente de la Вы casa, todo представляете, su каково ему? alrededor, Он не может ни с le кем es общаться, только с hostil отцом de своим может alguna forma. общаться. Él А no отец habla ruso, смотрит на него совершенно el равнодушно, padre и они очень muestra una недовольны. indiferencia И только hacia su счастью, situación, pero вторая жена Ивана afortunadamente su Аллилуева, мы потом segunda будем о ней esposa, говорить, Nadezhda которая всего на Aliluyeva, 6 лет que tiene старше solamente Якова, 6 años más она que el mismo Yakov, начинает, empieza a ocuparse просто к нему de проявлять Yakov, внимание, se preocupa заботу, de él, habla con él. общаться с ним. Он очень быстро Él, Yakov выучил русский язык, aprendió быстро, он безумно ruso muy выучил, rápidamente, молодой era un человек. chico muy, И, в muy общем, он capaz. входит в эту семью. Y В тот год, когда его привозят в el Москву, рождается mismo его año, сводный cuando брат Yakov Василий. se traslada a Moscú, И, nace su но hermanastro опять-таки он Vasily. младше намного. Этому 14 лет, тут только Yakov tiene родился. 14 Поэтому тоже años там нет cuando такого nace общения Vasily y очень, tienen una такой gran неразборчивый, как бы diferencia de схожий edad. возраст, Tampoco hay una разновозрастный, но relación de все hermanos muy cercana он entre ellos. заканчивает школу Yakov и влюбляется. termina sus Влюбляется estudios en la он, вот escuela скажите нам теперь, y пожалуйста, se enamora. первую любовь Якова.
se enamora de Zoya Да, Зоя Gunina Бунина, a la edad de 16 16-20 años, que года, estudia и дочь en, священника. en el Влюбляется mismo clase que страстно él. Ella es и hija говорит, что они женятся. de, Сталин в бешенстве. Во-первых, он мальчишка. del cura Во-вторых, она дочь священника, что в это время это просто клеймо. Это клеймо. y И quieren он casarse. категорически запрещает жениться на Зое. Но Яков, El padre сын, está muy при en том, что он был contra прекрасно воспитан, темпераментом de был este большим. matrimonio, И он был, в общем, видимо, темпераментом Сталина. Только sobre темперамент был todo больше. porque И он так молчал, молчал. am, И он ella era la кончает hija самоубийством, стреляет себе в del грудь, sacerdote, но пуля проходит del cura. рикошетом, его ранит. Рана достаточно не Y смертельная никак, но достаточно глубокая, поэтому он debido очень a esta долго болеет. resistencia del Но padre Сталин contra окончательно решает, что Яков mm, просто contra este разменится, matrimonio, и Надежде, el своей Yakov, жене, que era он muy говорит: temperamental, передай Яше от меня, что он поступил как хулиган и шантажист, y en у un которого ни с arrebate кем не de может быть больше desesperación, ничего общего. Пусть живет где хочет Yakov и с кем intenta хочет. suicidarse Яков y по-простецки хотел se кончить эту жизнь dispara en la рано, boca, pero и они afortunadamente вместе, la он вместе со своей bala женой sale уезжает к тетушке sin Надежды, они hacer уезжают demasiado в daño Ленинград. y él sobrevive. И Y después de este вот они там живут intento de недолго, и у suicidio, них рождается la дочь joven pareja очень быстро. abandona, Рождается девочка, и все бы как la бы joven хорошо, pareja но они очень abandona молоденькие. Moscú И как-то раз, y se когда роженицы trasladan там a San уходят, она Petersburgo. остается с няней, и у нее, у младенцев бывает Ellos такая tienen внезапная смерть, то, что un не hijo. начинается. У нее начинается какой-то странный приступ, няня появляется, все Desgraciadamente, бывает, и la они niña que возвращаются домой tuvieron уже tuvo мертвые. una Ну, extraña очень многие enfermedad que пары, no saben особенно cómo молодые, в этой tratarla, no llaman ситуации al médico пережить y la они niña это не muere. смогли. La pareja no ha podido Пережить не superar смогли. И esta muerte y se separan. Yakov Яков возвращается в vuelve a Москву. Moscú. Кстати, Hay que Зоя decir que поддерживает всю Zoya жизнь durante toda la vida отношения с mantiene la Аллилуевой, который жила в relación con Петербурге, Alilueva и que все vivió en San время они Petersburgo y общаются toda la и, в vida общем, остаются добрыми mantienen una знакомыми. relación de amistad y de Но proximidad. Яков Яков поступает в ingresa en el Московский Instituto электромеханический de институт инженеров транспорта. Ingenieros de Мы не Transporte en и Moscú, que es конечно, equivalente a la по universidad en воспоминаниям el тех людей, occidente. которые с ним учились, за Яковом все время Y шел такой шнур, что это был todos, очень послушный человек. И вот todos sus amigos его siempre dicen друзья que él era una близкие persona вспоминают, como muy Яша huraña. был очень Dicen que немногословным, Yasha и это era было un понятно, потому что chico все просто muy заглядывали de ему в pocas рот, palabras y ждали, esto что он era скажет по любому bastante поводу, normal porque потому что todo это el был mundo стиль самого estaba Сталина. pendiente И все думали, что он знает de что-то sus такое, palabras что нам porque недоступно. sabían que era Поэтому он hijo старался de говорить Stalin y en поменьше. cada И momento вообще, он esperaban que всеми dijera силами algo старался не desconocido выделяться. para la gran mayoría. И Por eso Yakov controlaba все mucho знали, кто его отец. su Поэтому conversación. постоянно ему докучали, ахали. Как Ah, он похож, вот глаза отца, он был, hay que точно decir был que él не похож recibía на una atención отца. no Но deseada вот porque siempre есть la вот, gente le вот decía, видим oh, сходство. cómo te pareces a tu Докучали padre, ему страшно. que tienes los mismos Ну и ojos, институт etcétera. Esto lo получается molestaba относился к нему muchísimo. соответствующим образом. Los dirigentes de И тем не mm, менее, а, всем, вот del рассказывают instituto, de la другие из них, universidad, lo запомнилось trataban единственное de una forma выступление Якова especial. на профсоюзном активе
y sus contemporáneos recuerdan un discurso de Yakov en un meeting очень бурно. en la facultad. Председатель студенческого El профкома все-таки сам сказал presidente del Никону comité de Бочарову, что estudiantes если бы он сам ah, слышал лекции dijo профессора Бочарова, то есть его самого, то непременно выгнал бы его в тот же день. Настолько que бесинтересными, las скучными были clases del profesor лекции. Bacharov Лекции eran внезапно tan разгорелись совершенно anodinas y нешуточно. tan poco И, в interesantes общем, дело уже ah, подходило к que политическим обвинениям. empezaron Но ya, очень ah, опасно. empezó un И тут conflicto como впервые político Яков y en попросил este momento Yakov pide la молчать. palabra, todo el mundo se И calló свидетели y вспоминают, что в его выступлении была las большая personas душевная сила, presentes убедительность, хотя acuerdan говорил он que очень спокойно и негромко. Он сказал о низком уровне que требований и su к студентам, и discurso к fue преподавателям, muy а, contundente что критическим y muy статьям в студенческой interesante. газете «Дзержинец» руководство Él не habló прислушивается, ah, что культурный уровень de bajo студентов nivel cultural недостаточен для de дипломированных инженеров. los Предложил estudiantes поощрять лучших студентов que делиться terminaban опытом в успехе в учебе. Многие este оканчивали институты, instituto y сказал он, decía que уезжают из su столицы и так ни разу nivel и не увидев ни no одного era спектакля. suficiente И всем его para ser выступление настолько ingeniero. понравилось, что Y ему долго también аплодировали. пронunció И diferentes даже Бочарова, críticas. этого директора Y a todo el политехники, mundo le что-то gustó сказал. mucho este И он повесил discurso, hasta el подумать над director тем de la выступлением. cátedra y Ну и очень am, скоро, естественно, начальство los студенческой думы, и dirigentes очень скоро студенты prometieron получили билеты в que Москву. pensarían, Даже reflexionarían вспоминают sobre su однокурсники, что Яков discurso. всегда был очень скромно одет, что никто ни разу не También видел, sus чтобы он amigos поехал без destacaban опыта на su машине. Он modesta всегда шел manera de пешком от vestir, Белорусского que вокзала. nunca había И legado со ningún всеми coche para преподавателями и llevarlo. Él студентами siempre он был utilizaba предельно metro, точен. И в era siempre результате он muy получил две correcto y страницы tenía mucho медали. tacto en su relación con Но los compañeros y приблизиться к los Якову profesores. никто не решался. В общем, Pero a pesar de товарищей esto, él по-настоящему no tenía кандидата не было. auténticos amigos Почему? porque Потому la что они gente все боялись, что вот я tenía буду дружить с miedo Яковом, а он сын Сталина, и про меня de все tener ребята будут amistad говорить, con что я Yakov porque подельщик, era что я хочу hijo de через него Stalin. сделать себе карьеру. Tenían miedo Поэтому de понятно, que что он, otros в estudiantes общем, podrían был am, достаточно одиноким considerar que esta человеком, потому что amistad закадычных друзей era таких у него interesada, не que было. querían И hacer при carrera. такой Y сдержанности por eso внешней, но Yakov внутренней no tenía избирательства muchos тоже более amigos легко y истории с первой женой, su aparente, то, конечно, он не был очень ah, счастливым человеком. su Он очень apariencia muy очень fría, счастливым человеком доходил pero до того, su что он прекрасно interior игравший в шахматы, bastante а тогда увлекались очень шахматами, он себе emocional, шахматных партнеров не находил с трудом. le С presentaban трудом. algunas dificultades. Потому что я у него выиграю, а вдруг он Por очень ejemplo, a талантлив. Yakov А le я ему gustaba mucho проиграю и jugar скажут, ajedrez, что pero я era подыгрываю. difícil Поэтому de все было encontrar la очень gente con quien непросто. jugar y Но jugar de когда он verdad, porque закончил институт, Сталин ah, сказал, что sus, надо, чтобы он стал военным. ah, И он тут же послушался и sus поступил amigos в podrían артиллерийскую considerar академию que после si егерей. le ganan, él estaría Это был один enfadado из con очень ellos немногих y периодов, si pierden, когда pensaría экзамен que был им по le силам. han dado ventaja Итак, por ser а, hijo de quien es. Y Яков un día наконец Yakov durante las получил выпуск. vacaciones viaja a Теперь покажите нам, Урюпинск. пожалуйста, Esta es la fotografía пятое número фото. 5. Вот. Едет ¿Por в qué Урюпинск. Почему в viaja a Урюпинск? Урюпинск? Ну, потому что там Porque allí был один vivía из uno de родственников los Сванидзе. parientes А Svanidze, la Урюпинск, familia это же Svanidze.
не просто такое место, когда вот говорили там, да, анекдот есть, профессор спрашивает студента, один вопрос, другой, третий, пятый, десятый, ничего не знает. Он говорит, слушайте, а Y откуда вы Урюпинск era вообще? una Я ciudad из muy, Урюпинска. И como сами жители muy Урюпинска обожают этот provinciana. анекдот рассказывать. Вот Existe такая como наша мама. un chiste Супер de un восторженно. profesor que Но pregunta это, durante в los общем-то, exámenes a un не так, estudiante, le потому hace что, да, diferentes preguntas это y el estudiante no puede провинциальная contestar nada Россия, y el очень profesor провинциальная, enojado но dice, ¿de находится в dónde sale потрясающе usted? красивых Y местах. el estudiante le Там contesta, великолепные es que заповедники, yo soy de сказочная Uriupinsk. природа. Ah, Это dice el река, profesor, которая vale, entonces lo Урюпинская, entiendo. которая Así особого que Uriupinsk era una течения, ciudad особые muy берега. provinciana, И там, muy по сути, живут, de там казаки живут. profundidad de И Rusia, вот он pero una ciudad находится muy, вот с такой вот muy концепцией. pintoresca, con una naturaleza muy И bonita. Era una ciudad donde они, vivían los в общем, kazaks. Y aquí en la ciudad de находят фотографии Uriupinsk, друг él друга. conoce И a esta Галина, joven и belleza, se llama его, Galina, и она приезжает am, в Москву y поступать ella в va a авиационный Moscú con техникум. él y И para начинается, ingresar en la начинается escuela роман, técnica de aviación. Y и, в empiezan общем-то, она ему понравилась. un Человек romance. хорошего происхождения, как надо, La chica es de buena тетенька, familia, тетенька, казачка, era de крепкая, una familia de умелая, los а, kazaks, era ah, joven, guapa, valiente, ну, atrevida. Y центристка. ellos empiezan una relación, empiezan a vivir como pareja, Но pero что-то не algo складывается. sale mal, Потому что казачка, porque la казачка и chica, казачка, у нее крутой con un характер. carácter muy У нее крутой libre, характер. Что-то ей не que понравилось. era muy libre en Что-то Урюпинск, они sigue то ли siendo la misma поссорились, chica con un то ли carácter muy что-то. fuerte Она en подхватывает все Moscú свои y вещички algo и no le уезжает, gusta бросает y техникум ella и recoge уезжает sus обратно к cosas, родителям в abandona Петербург. los estudios y Она vuelve уезжает a в Урюпинск y Екатеринбург. vuelve a su casa familiar Неизвестно, знал об этом estando Яков или нет. embarazada. И она Y Yakov рожает no мальчика, sabía называется de su его embarazo. Ella tiene un hijo, Евгений. lo И llama фамилию он Евгений Евгений, Евгений, Яковлевич, hijo de но Yakov, фамилию Евгений она Яковлевич, дает pero el ему apellido es de la свою. madre, Фамилия ya ее, que no estaban фамилия oficialmente ее, casados. ну я вспомню вам Mm, сказать. eh, el apellido Вспомню. de Вот hijo Евгений es Голышев. Голышев, es И Евгений дальше такая Голышев. история, что когда мальчику исполняется 2 года, Яков, покажите нам следующую Cuando фотографию. Евгений А, tiene 2 años, Яков предъявляет свои Яков родительские права conoce la и existencia de su hijo y через reclama райисполком su делает paternidad новое y a свидетельство través de о los рождении órganos Евгения и oficiales становится Евгением Яковлевичем reclama sus Джугашвили. И derechos вот мы видим y le дату с hacen nueva маленьким Евгением partida на руках. de Теперь nacimiento, donde очень Yakov любопытно, Джугашвили figura como как padre в y el своем apellido del pequeño интервью, Евгений нет, ya это я es вам расскажу Евгений потом, Яковлевич как Джугашвили. дочка Светланы Сталиной, она Екатерина, она, Después, значит, más adelante, les explicaré рассказывала, la historia что de la этот hija Евгений, вообще de мать говорила Svetlana всегда, что это Stalina, непонятно Svetlana, чей ребенок, и что hija Яков de его сам Stalin, не хотел, а что какая-то женщина стала explica писать, и что она нуждается, что сын Якова, и что мать стала que посылать su документы, madre empezó а a потом этот recibir забрать, cartas принять и прочее, прочее. Ну, de una естественно, mujer Светлане que тогда было reclama, где-то лет 10-12, то, естественно, вряд ли она могла посылать какие-то деньги, reclama и вряд ли mm, до нее бы стали доходить dinero какие-то письма от какой-то para женщины. Это manutención. была чистая фантазия, потому что
Светлана терпеть не могла этого самого Евгения. Esto Покажите, explica пожалуйста. Svetlana, la hija Понимаете? de Вот Stalin y очень необычный Nadezhda тип. Aliluyeva. Евгений Яковлевич Aquí Джугашвили, podemos ver, народный esta historia патриот Сталина, seguramente он es даже в inventada porque фильме, в одном Svetlana en фильме, aquella época «Обожаю tenía тебя, по-моему», unos он 10 сыграл años роль y no podía Сталина. Очень saber ni de las харизматичный актер. cartas Но de dinero que enviaba Евгений su madre para в manutención de Yevgeny. Aquí Урюпинске, podemos ver, он este там es el забыл nieto все, de в провинции Stalin, жила. el Собственно Yevgeny, el говоря, hijo семья de ничем Yakov. не выделяется. А он-то внук Сталина, Eh, Él официальный, es у него nieto свидетельство oficial о de рождении. Stalin. En su И, partida de конечно, ему nacimiento особое внимание figura уделяли тому, como что он внук padre Сталина. И ah, вот он Yakov Джугашвили, hijo это de Stalin. проносит через всю свою жизнь как просто самый высший орден, потому что для него, собственно говоря, то, что он внук Сталина, Y стало как бы el оправданием hecho всей de que его él жизни. era nieto Это de Stalin знак se его convierte гордости. Это его para знак почета. Евгений en И su Евгений, надо вам сказать, он прекрасно distinción учился, más importante. он стал Hay que decir военным, он que él закончил tuvo академию, una он vida кандидат военных наук, он muy, кандидат исторических наук, muy он buena, преподавал в военной había академии, он tenido muy buena профессор, educación, но он había просто истовый сталинист, tenido истовый сталинист и diferentes всегда им был. trabajos muy И всегда importantes, muy таким был. interesantes, И он interesantes. Y él era un председатель огромного stalinista количества empedernido. обществ по Toda защите la vida памяти llevaba con mucho Сталина, еще orgullo что-то, esta еще что-то. Ну, herencia там просто familiar. перечень Era огромный его presidente общественных должностей. de И Светлана diferentes Аллилуева, которая fondos близко de от истории, conservación конечно, de она и la терпеть не memoria de могла, Stalin. потому Y что это было ей Svetlana совершенно Alliluyeva, la hija de чуждое Iosif Stalin, мышление, потому что odiaba a Евгений Eugenio, написал a опубликовал Евгений, книгу, где было написано ah, Иосиф entre Сталин otras cosas, por el libro que había ну и так далее. publicado Так что он такой Евгений был, Джугашвили, ну, своеобразный тип, donde dijo конечно. que Iosif Ну, вот Stalin es un видите, santo. действительно настоящий внук Y Сталина, aquí хотя Сталин его никогда podemos не ver a un рекомендовал существовать auténtico как nieto индивиду, de никакого Stalin, a желания видеть pesar de que своего внука Stalin nunca не mostró ningún имел. interés por él, Итак, nunca se interesó por su а что этот vida. Яков у нас? А Entonces, ¿qué Яков у нас, pasa con Yakov? дальше он Yakov заканчивает se академию, и он женится в это estudia время en на academia militar балерине, y en este и momento у них él casa con рождается una дочка, bailarina. и у них рождается ah, дочка, и, Tienen в общем, как бы хорошие отношения. Но покажите нам, пожалуйста, вот Яков tienen уже в военной форме, да, una академия военная, hija. а девятый, девятый. Мгм. Вот это Esta его es su третья жена, tercера которой вроде все esposa. очень хорошо и любовно, но 41 год, Y и en el вот año 1941 Сталин ему говорит, нет, ну ah, хочешь, не Yakov воюй. То есть он не очень va в al восторге frente. от Stalin этого. no le impide, И dice, si Яков quieres, уходит, и ves, что? ves a combatir. И он Y el 16 июля 41 года 16 попадает в плен и становится для своего отца тяжелой головной болью. 18 И de вот точно julio de здесь очень много нас учат этой 1941, фразы, él cae потому что preso en las точных manos del обстоятельств ejército ah, пленения вот alemán. Якова Y aquí Джугашвили hay muchos мы не до mitos, конца не узнаем. porque no se Известно только, sabe что попав в exactamente, окружение, он переоделся в no se итальянскую conocen las одежду, что он circunstancias уничтожил все de свои cuando cae дальше. Есть prisionero. свидетельства, Solamente что saben que él когда изучали очень había специально
estaba vestido de una ropa ah, de un campesino y se sabe que él era ah, comandante, comandante de un destacamento de obusos сил полка, и y ему приходилось не только догонять, а él дважды выводить había своих войск из luchado окружения mucho и присоединяться к полку. contra el Третий раз enemigo быть из y окружения ему так и se не ocupaba mucho удалось. de Это все sus версии. subordinados y había estado Но 2 o 3 veces, había конечно, estado предполагается, что encerclado y в tenía que командном составе salir y был кто-то, salvar a кто sus хотел soldados. отомстить Y una Сталину vez за no pudo репрессированных escaparse. своих родных родственников. Дальше даже может быть, Piensan que a lo mejor было очень alguien много людей, и армия в том provocó числе, estas которые situaciones para совершенно не были всей душой vengarse преданными de las Сталину, а cosas que были hacía Stalin por жертвами sus его кровавых represiones. репрессий. Era como para fastidiarlo. Известно, Se что Яков conoce que Джугашвили Yakov погиб в концлагере Jugashvili во había время muerto en un крещения campo de конфессий. concentración en Немцы стали очень быстро разбрасывать. Покажите мне, пожалуйста, 1943. листовку. Вот такую листовку, Ah, что это Яков Джугашвили, старший сын Сталина, los командир alemanes батальонного empezaron, cuando вещевого supieron полка, quién es, empezaron a который distribuir Дивизии unos 16 folletos июля сдался в explicando плен que под Витебском conocen вместе quién с es. тысячами Y dice que este es Yakov командирами Jugashvili, el бойцов. hijo А mayor по de приказу Stalin, Сталина comandante de la Вячеслава batería Тимошенко лицо del Саакашвили в destacamento плен не сдаются. 14 Однако de социалисты все obusos время переходят que немцам, чтобы запутать вас, комиссары, вам в ловушку. Немцы voluntariamente плохо обращаются с am, пленными. Собственный сын Сталина своим примером доказал, что это ложь, он сдался в плен, поэтому всякое сопротивление германской que армии было неправильным. voluntariamente Следуйте примеру сына Сталина, он жив, se dio здоров, por теперь так vencido y se прекрасно. entregó Зачем вам a приносить бесполезные жертвы a las tropas социалистические, alemanas когда даже сын y вашего отца сделал это están проделы и не haciendo сдался в плен? Вы представляете, какой propaganda. ужас был у Están diciendo соединенцев, así que está когда вот destacado эти en letras grandes en листовки negrita, посыпались que cualquier на resistencia al ejército советских alemán es солдат. inútil. Огромное количество. Salvad, seguid el Ну, ejemplo de hijo de плен, как мы Stalin, знаем, salvad попало vuestras просто vidas. сразу же где-то первые дни войны 600 с лишним тысяч, Y потому что армия была совершенно esta не готова propaganda к нападению, и provocó это un было все в shock результате приказа Иосифа Виссарионовича Сталина, en la familia de Stalin. единственное, кому, видимо, верил в это время, только Гитлеру, но никак не тем, кто предупреждал его о нападении и необходимости держать армию в готовности. Командный состав был отправлен в отпуска, у самолетов слили керосин, ну, это все известно, и так далее, и так далее. Дальше Сталин, значит, Stalin говорит о том, emite создает una приказ, orden y что все dice que пленные это donde предатели, dicen и que поэтому todos автоматически los предателями становятся и prisioneros семьи. son Поэтому traidores арестовываются те, у кого известно, что попали y в плен, арестовываются их семьи, и в тюрьму их ordena a ссылаются. detener, И arrestar третья a жена los miembros Якова, de las она familias de арестована los и отправляется на prisioneros. 1,5 года в тюрьму. На 1,5 года. Но где-то через 1,5 года Сталина в Pasado общем un убеждают, año что y Яков medio, никак не предатель, convencen a что Stalin все que эти Yakov no es un traidor, листовки это que todas фальшивки. estas hojas de И propaganda ничего es больше eso, выбить из pura, него pura нельзя. propaganda y es Они его mentira, не держат в страшных que условиях. realmente Они его держат в концлагере очень даже ah, законсервированном, там, где Yakov англичане, да, Jugashvili и так está далее. en Поэтому un там campo de нет таких схем. concentración Но junto он con не otros имеет ни на какие prisioneros, контакты с ним. incluso prisioneros И internacionales. что известно? Что 14
y апреле se conoce que el 1943 14 de года, abril согласно de официальным немецким известиям, 1943, который según la погиб в Красной Армии. documentación Он, не подчинившись del ejército никому, и alemán, бросился на колючую que проволоку, después находящуюся se после quedó en Брестской. manos del ejército ruso. Но, Dicen que Yakov Djugashvili, возможно, у sin него просто не hacer выдержали нервы, caso и он a los решил avisos de покончить с собой. А в ответ он guardia, как раз и uзнал, что его отец сказал, что среди corre твоих y пленных ah, есть только предатели. Но, corre hacia el alambre в de общем, и espino после, y allí и после recibe un este повествования alambre de переживаний espino Бендерса и electrificado Хасида, y allí мать Якова recibe un Джугашвили, как и disparo en la программисты, ну, в cabeza общем, это абсолютно y así были muere коллеги, Yakov и Djugashvili en el campo de concentración. жену Su esposa по fue гораздо liberada раньше un año y выпустили, medio después и Сталин y даже Stalin проявил muestra заботу о ней и ее interés y дочери. Им тоже ayuda погиб a отец. ella y a la В hija центре Москвы de им, в Yakov общем, дали Djugashvili. пенсию, и, También короче говоря, они decide pagarle остались una в pensión нищете, в y тюрьме no и так abandona далее, и a la так далее. familia de Как su hijo говорится, хоть para que спасибо muriesen в de тюрьму за hambre, это. muriesen en la Ну, cárcel. уже после Después, en la хрущевское época время de Якова Khrushchev, повсеместно Yakov награждали Орденом Отечественной recibe войны una condecoración закрытым указом. con un decreto И об этом muy награждении вообще secreto, стало известно cerrado, случайно, y просто из фактов, которые тоже были conocemos este секретными. hecho, Совсем esta недавно выяснилось, что Яков condecoración, Джугашвили еще и герой Советского después de Союза, desclasificar los и documentos de la что época. он Y получал sabemos que Yakov снаграждение Djugashvili посмертно, а принимал había, его estaba деньги взаймы. condecorado como héroe de la Unión Вот о Soviética котором y мы уже estas знаем. condecoraciones había Вот так recibido su закончилась hijo. жизнь старшего сына Así Сталина, termina la нелюбимого, vida del hijo mayor нелюбимого, de Stalin, человека el явно hijo no интеллигентного, querido, pero una persona человека noble, явно inteligente, благородного, valiente, que который, afortunadamente к no счастью, había не испытал ah, всей прелести sufrido воспитания todas в las Кремле, ah, которые полностью испытали дети peculiaridades, Сталина digámoslo от así, второго брака. de Вторым educación браком Сталин de женится на молодой los hijos девушке. de Скажите мне, Stalin. пожалуйста, один. Да. Это Света Аллилуева. И здесь ей 13 лет. Сталин тоже, семья Аллилуевых, тоже очень интеллигентная, тоже прекрасное воспитание и прочее, прочее. Esta es И la esposa они de живут в Петербурге, и Сталин там прячется. la Но segunda когда они esposa жили de в Баку, Stalin, до этого, Баку был жутким городом, надо Надежда сказать. Эти Аллилуева. просла нефтяные, все было очень грязное, очень вода была чудовищная. И существует некая легенда, никто не знает, правда, неправда, что Cuando viví en девочки Tbilisi, Аллилуевы, там лет по 10, да, когда они гуляли по берегу, что она вошла на мостик dice и упала в una воду, а с nими гулял, como значит, leyenda, Коба, и он бросился в воду и ее вытащил. По свидетельству сестры, это dice был брат. que Это был брат mientras папы. paseaban Но, как говорится, легенда por такая, что Коба ее спас и cerca del вытащил. río, ella cae en Вот el такая río была. y И am, потом он снова, уже в Stalin Петербург они переехали. la Тоже, кстати, salva семья очень интеллигентная, очень y трудовая, así всего se conocen. добившиеся сами. И достаток у них был, потому La что familia de los они были Alcoif очень era una бедные. familia muy И trabajadora. дети получают великолепное образование, иностранные языки и прочее, прочее. И в очередной раз
Коба прячется Y в una местном vez квартире в como Петербурге. Stalin И se покажи нам, esconde en su пожалуйста, piso en следующий San кадр. Вот Petersburgo у нас фото. Ам, И молоденькая Надя y esta влюбляется joven Nadia наконец-то se в enamora Иосифа. de Покажите, Iosif, пожалуйста. que tenía ya Да, 40 вот. años. А, Ella tiene 16 Она просто años. ей 16 Ella лет. se enamora Она влюбляется без locamente памяти. Он de él, тоже pero él влюблен, también но se ему enamora de 16 ella, pero лет. tiene una gran И, в diferencia общем, de родители, конечно, в шоке. edad. Но Los наш padres характер están еще тот. Кстати, muy я вам en должна сказать, что Аллилуева, contra, там ah, кровь течет pero цыганская el немецкая. temperamento Там de тоже los темперамент jóvenes бешеный ah, и de- упрямство большое. И она только es он и muy ждет. В importante результате, когда porque la она получает familia браков, Aleluев, la она выходит за Nadezhda, него замуж. tenía sangre Итак, de Надежда Аллилуева. gitana y alemanes. А, Она Y выходит за него entonces замуж. ella insiste, era muy terca Это, насколько я y muy помню, insistente 17 y лет. insiste en Но casarse дело con все в том, Hutuzuda что он женится y на очень insiste en casarse молоденькой, con интеллигентной девочке Iosif de 40 с años. прекрасным образованием, Ella era очень una идейной, chica очень идейной, muy очень bien большевистской, educada, коммунистической am, идеи, просто, ну и вся семья tenía к ней unas очень ideas благотворительна. bolcheviques И como todos los miembros она de su familia. хочет служить Ella партии, quiere trabajar con el и она partido, хочет работать, ella она quiere хочет учиться, desarrollarse она хочет развиваться, y а он Iosif хочет, quiere чтобы у него была tener жена, una которая ждет esposa его que le espere по вечерам por с la noche обедом, en casa con la и comida preparada, которая que воспитывает eduque a его sus детей, hijos y создает ему crea семью. confort Но это как бы ah, надо было жениться на en el hogar. девочке из деревни, Y потому evidentemente, что тогда teniendo было бы все в estas порядке. А здесь не exigencias, получается. estas И, expectativas, но он ее Stalin поначалу, они tenía очень que долго haberse не casado con una И он chica идет ей навстречу, sencilla устраивает ей работу del pueblo. секретаря от Ленина, потом, когда Ленин Y al умирает, она principio дальше estas начинает работать в divergencias партийных no se notan разных mucho porque están инстанциях. muy И enamorados. Ah, в конце концов он Надежда поступает в Лилуева промакадемию, промышленную estudia, академию. trabaja, ingresa en Покажите нам, la пожалуйста, academia 17 слайд. Вот Надежда industrial. Аллилуева, Aquí vemos Надежда ей Лилуева a la edad около de 30 unos 30 лет. años, una Она, mujer muy она замечательно hermosa, красивая женщина con una с cara очень волевым muy, лицом ah, и вообще с такой muy сильной interesante y внешностью. que Нет, она была refleja очень su сильным carácter человеком. Но muy ведь здесь нашла коса fuerte. на камень. Y aquí Сталин тоже был очень сильным vemos que человеком. se И он encontraron присягнул dos всем, кто caracteres, ему dos не voluntades подчинялся. muy Она fuertes. подчиняться ему не Y ella хотела. no quería Еще ceder. была ситуация, Y a что они pesar друг друга, в de общем, su любили. amor, Но ссорились они, все свидетельства, что constantemente ссоры estaban вспыхивали постоянно. Притом бурные. discutiendo, Бурные. tenían Темпераментом было conflictos не заниматься. constantemente, Она porque отстаивала свое Надежда мнение, она estaba отстаивала свою defendiendo su независимость, она opinión, su отстаивала свои independencia, представления о том, какой должен mientras que быть Stalin мир в семье también и прочее, прочее. defendía su postura Короче y говоря, su мира в этой punto de семье не vista было. cómo tiene que ser И еще было одно la обстоятельство. mujer dentro de la Родила familia. сына Y Василия otra cosa, и Надежда había позже дочь Светлана. tenido dos Но hijos, она Владимир, за те Василий, годы, что perdón, она y была замужем Светлана. за Сталином, погибла она в 1932 году. Она Antes сделала 10 de абортов. su muerte, ella 10 абортов. murió 2 años Поэтому к ah, 30 годам у нее гормональный фон 30, разбалансировался совершенно. В 31 más o год у menos. нее Ella начался había tenido слишком 2 hijos ранний y тумор, что 10 само по abortos. себе было дико мучительно. Все это сопровождалось Toda страшными esta головными болями. Страшными головными болями.
от головной боли ее лечили, как тогда лечили, toda esta лекарствами с vida кофеином, y кадеином, toda там вот это все. Но este количеством каких caos препаратов hormonal да, были, provocó он вызывает ah, депрессию. Поэтому у людей estragos en еще и su депрессия salud. выходит. В Tenía общем, dolores de неизменно cabeza. Los лечилось это médicos, состояние para было curar dolor каким-то de cabeza, le daban состоянием ножовых medicamentos нервов. con И Сталин narcóticos, не был con тем cocaína. лидером, который Ah, будет y, вникать в se- женские как бы, Nadezhda проблемы. Он desarrolló был очень una, занят, ему вообще ah, было ни до чего. Он все воспринимал как una проблему, тем sintomática более, что un poco она все делала по psicótica ее воле, и учиться она пошла. debido a estos А тут tratamientos y los еще conflictos одно обстоятельство. que ella vivía Учась в промакадемии, con su а marido, туда приезжали estudiando en la студенты academia со donde всей страны. Она ah, стала узнавать, как estudiaban чудовищно живут люди. jóvenes de Это 30-летняя muchísimo, de давность, diferentes слава богу. regiones de Rusia, la Unión Soviética, y И ella какие депрессии. escucha los Просто простых депрессий. relatos de los И jóvenes. она, Ella конечно, se все это ему entera высказывала. de nivel de Он vida очень грубо que ее la gente обрывал, говорил, что vivía это не ее muy мозгов mal, дело. que pasaba hambre В общем, y отношения todas были estas очень накаленные. cosas no, И ella no podría однажды soportarlas, воспоминаниям las как бы echaba en cara они a были в su гостях у marido Ворошилова, y она él как-то la издевалась очень cortaba de жестоко, una forma очень muy жестоко. brusca. А тут она оделась нарядно, Una какие-то vez, там жены para una были, и recepción, все собрались para un обедать, или там cumpleaños день o рождения был, что ли. algo И así, она тоже ah, нарядилась, прекрасно la выглядела, Надежда но se vistió Сталин произнес тост, como de gala, что так estaba muy замечательно guapa просто было, y что Stalin en esta как бы надо fiesta выпить за había то, чтобы propuesto un уничтожить brindis por всех врагов eliminar a todos и los так далее, и так enemigos далее. Она y поставила рюмку, она не ah, стала пить. И Nadezhda тогда он no стал кидать в quiso нее beber воспоминаниями. Кто-то говорит este корки brindis, апельсиновые, кто-то dejó говорит su хлеба, copa. кто-то говорит Stalin огурчик, empezó папирос. a Может, ты тем огурчиком он tirarle, стал кидать в ah, нее и alguien говорить, ну dice, ты пей. Она ah, поставила рюмку, сказала, como нет, pieles нет. de naranja o Встала и ушла. Она cigarrillos o пришла algo домой. así. Y él tirándole estas И застрелилась. pieles de naranja, diciendo, Так y tú, ¿por qué no bebes? Сталин был Y ella le воспитан в contestó, бешенстве. Он para ti yo no soy даже tú. и Dio la когда vuelta, она была в regresó a гробу, casa y свидетели говорят, se что pegó он un tiro. подошел к гробу и толкнул его вот так, Y очень не Stalin посмело. estaba muy У них enfadado 2 детей. Скажите con нам, este пожалуйста, эти suicidio. фальсификации. Dicen que había Василий, golpeado дочка Светлана, el ей ataúd 2,5 лет. diciendo, ¿cómo te has atrevido a hacerme Василию esto? тогда он 26 Entonces, года, después del ему 30. suicidio de Nadezhda Скажите нам Alliluyeva, 14 ребенок, Stalin se пожалуйста. quedó con dos hijos. 14 вот Aquí vemos a Светлана, Vasily y a Svetlana. Василием и Светланой. Se quedaron Все, они huérfanos de остаются madre, сиротами приживалась, y потому что siendo отцу, в el общем, padre, некому. Единственная Светлана, no, девочка, да, no его tenían очень mucha любил. relación con él Он porque ее no полюбил. estaba, И он ah, как бы ее no les estaba баловал. dedicando Все до поры tiempo. до времени A она была его pesar de que любимицей. Svetlana era А su Василий, в общем, был с ним hija в favorita, братстве, а, le daba охранник ah, офицерам, и он среди них todo lo que был, в ella общем, quería, la лучшим. mimaba, Потому что Светлана как бы mientras que оставила детей Vasily на их estaba un волю, poco но сама все abandonado por было su решено. padre. Era un chico Очень muy амбициозный, malcriado, muy очень mimado, избалованный, muy и mimado причем por избалованный окружающими. ah, Сталин-то очень por был la gente избалованный, избалованный alrededor de окружающими. su familia, no por el mismo Он, Stalin, эта porque Вася Stalin Илья, no mimaba a sus стал очень hijos, рано курить, стал pero пить, потому что они пили el очень много, ambiente стал donde пить, vivía ему Vasily стало все estaba сходить с cuidado рук, в школе prácticamente он por вел себя как hombres, хотел. por sus И, в общем, guardaespaldas, ему потакали
etcétera. просто Empezó a beber y a понятливый его fumar отца. en Только una один edad muy случай, когда temprana. один учитель, Todas sus он, значит, как бы написал письмо travesuras Сталину ah, о том, что он no не tenían ninguna одобряет, consecuencia. что это Él невозможно надо no обратить tenía внимание на этого ребенка. quien le И директор parase los школы pies. сказывал, Y что он una это vez услышал. un maestro escribió una Что его carta a надо увольнять, Stalin, этого ah, учителя, и все el Сталин maestro признал. quejándose del И он comportamiento как бы административно de добился su hijo. учителя и сказал, Y что это, Stalin le чтобы все вот contestó так вот надо, dándole чтобы las были gracias строго и прочее, al прочее. Учителя maestro, оставили. Но, в diciendo общем, на que этом lo ha hecho bien, воспитание не заканчивалось. informándole de 12 когда mal он comportamiento воротился de в su hijo, школу, что pero делать? no, la Во-первых, cosa он no fue был más allá. обаятельным. И по Nadie le воспоминаниям очень многих, о нем paró los вспоминают pies. тепло, Y a pesar потому что de он был su mal обаятельным, comportamiento, он был era un смелый, chico он был talый, он muy очень много пил, atrevido, он был неразборчив в querido женщинах, por но la gente que при этом он trataba такой con был él. обаятельный Era una джентльмен. especie de canalla con Скажите нам, encanto. пожалуйста, Era un chico que 15 кадр. bebía, fumaba, Вот он такой. tenía muchas mujeres. Поэтому, в общем, Podemos ver aquí красавчик. un В joven общем, красавчик, oficial по-моему. В общем, ah, красавчик. Прекрасными волосами, que с прекрасными tenía глазами, с чудесной una, улыбкой, ah, небольшого росточка в un отца, físico очень muy красивой atractivo. улыбкой. Видите, сколько у него орденов? Да. Вот 16-й кадр. Y Следующий. Вот debido a su совершенно он хотел летать. carácter, él Он был quería volar. совершенно Le помешан на gustaban самолетах. mucho Сталин los очень удивился, почему aviones. его тянут Stalin estaba muy к sorprendido. в No авиации. entendía por qué Но он Vasily тоже quería хотел летать. И ser в те piloto. времена, это конец A 30-х los годов, finales de los авиация, это было años как потом 30, 60-е годы la космонавт. aviación Это era была como белая am, кровь, это была романтика, cosmonautas para и это los были años особые 60. люди. Los И pilotos поэтому он eran хотел быть. gente muy Вот он especial, среди своих como однополчан. sangre azul. Aquí está entre Следующий, sus покажите нам compañeros фотографию. pilotos. Он за штурвалом самолета. Но этому мальчишке, следующую покажите нам, пожалуйста, так, Y 17 este надо. Но этому chico, cuando мальчишке, tenía который за головой 22 был años, empieza 22 la года, guerra, la когда Segunda Guerra начинается Mundial. война, Stalin no le deja ir Сталин al на фронт его frente не porque пускает. ya tiene Он suficiente ему con su хватило hijo уже mayor этого. Yakov. Но Y он командующий в тылу. ah, У него eh, высочайшие должности. Vasily Он мальчишка. está en la Он retaguarda, распоряжается поставками, он распоряжается ocupando puestos поставками muy вооружения, оружия, importantes para su инспектирует. edad. Но он ah, летает с Está инспекциями на фронт, controlando el tema de и там suministros, всегда становится etcétera. плохо. И вот Pero из-за siempre своих quiere заслуг volar. Y краше. cuando va con И inspecciones так en продолжается до avión, тех пор, пока его, siempre наконец, ему не разрешает se Сталин muestra muy сдать buen piloto, сопутствующую hasta que армию. Вот finalmente покажите нам, пожалуйста, снимок. ingresa en Что una вспоминают его escuadrilla однополчане? de caza. Что он ¿Qué был dicen очень sus смелый. compañeros? Dicen Он que был era очень смелый muy мальчик. valiente, muy atrevido. Надо вам Él сказать, что он залетал salía на все a боевые todos задания los без парашюта. Потому vuelos что он sin сказал, что я не paracaídas, хочу porque decía, повторить no судьбу quiero repetir el Якова Сталина. destino de Он mi взял hermano, паралюбку, no понимаете, quiero это большая caer смелость. preso. Он в En бою las просто был batallas отчаянно храбр. aéreas, él era Он был отчаянно храбр. locamente И valiente. вплоть до безрассудства, потому что все-таки товарищам Los поручалось как бы compañeros de его la опекать. escuadrilla tenían А он que однажды взял, protegerle. так, Una занимался vez там él бомбардировкой, había salido что его схватили, и a они не perseguir дождались un caza спасти alemán его. Его solo, самолет y si это да. no Но fuera если por la самолет ayuda de гулял, sus compañeros, это podría совершал haber совершенно muerto en безрассудные, esta дурацкие поступки, acción которые tan, кончались часто ah, трагически. tan Например, atrevida. у него был день
Una, одна una природа, vez él con sus compañeros fueron были товарищи, a, и am, там была очень хорошая a, рыбалка, a но рыбалки descansar не en el заходило в bosque лодки. y Они глушили ее боевыми había un снарядами. río con То есть mucha они pesca, кидали pero no les сверху боевые interesaba снаряды, pescar de una forma tradicional. взрывались, и они Ellos получали много рыбы. ah, А он пишет в своих, ну рыбы же, в ah, воспоминаниях пишет, рыбы же pescaban нас было tirando много, мы am, схватили хорошую уху, получай, да? explosivos en el río И y él в руках se, его друга снаряд взорвался, se и его justificaba que ранило, потому что nosotros éramos muchos y еще, значит, какой-то necesitábamos человек mucho был и pescado. раненый. Y И, в общем, esta отец его salida забрал обратно. acabó de una forma muy trágica Но porque en las manos de un compañero había explotado el он explosivo que llevaba y otro amigo приехали se quedó también muy герои-проводницы, mal снимать herido документальный фильм об y su несчастье padre dijo que И tenía там que был volver. Роман Кармен, Una оператор vez известный, vino из un grupo Андалусии со своей женой, очень de красивая жена. Когда те productores уехали, de он эту cine. жену на неделю экспроприировал. Просто экспроприировал. А он в то время был уже женат. Покажите нам, пожалуйста, следующий, Que 16 estaban grabando семнадцатый un кадр. documental. Он был женат на... у него была жена, вот эта вот Ah, актриса aquí красивая, podemos но ver, она esta быстро es la ушла. А вот 19 кадр, esposa это Галина de Бурдонская. Прелестная Vasily, совершенно женщина, era очаровательная, actriz que lo безумно в abandonó него влюбленная. bastante Он pronto. тоже всегда говорил, Y как он esta ее era любил, любил и изменял otra совершенно mujer muy по-черному. enamorada de él. И он в своих воспоминаниях пишет, что да, Галя, конечно, переживала, ей докладывали, Este, но надо же понять, всегда Galina молодой, что вот y один в Yakov полку и era так далее. muy, muy Он был в infiel. этом полку там 1,5 месяца. То есть он совершенно Era был una не обучен. persona sin freno. Совершенно не обучен. Galina había Галина родила ему двоих детей. tenido Сына dos Сашу hijos, и Sasha y дочку Светлану. Svetlana. Покажите нам, пожалуйста, 20-й кадр. А, ну, родила детей. Но, в общем, через Pero después de, пару лет era такой su жизни segunda она не esposa. выдержала. Они один раз Am, вроде después расстались, de как-то, 2 años наверное, de una а vida потом tan и ушла frenética, окончательно. И am, тут se замечательно, как separaron такие сталинисты в всяких комментах пишут, он был благородный человек, он детей оставил у y себя, ага, los благородный человек. Он, значит, сказал, а что estalinistas просто, детей я оставляю escribían себе. И тут, que пожалуйста, Yakov вот у era un матери buen отняли детей, padre, она их не se видела quedó 8 con лет. los hijos, pero este А он se quedó con los женился. hijos, Он realmente женился era снова. que Вот dijo a su Алексей padre que yo me Тимошенко, quedo con los hijos 21 y кадр. separó a Пожалуйста, la покажите нам дочки madre de Махрова Тимошенко. sus Эта hijos. дама была особенная. Aquí Во-первых, vemos спортивная, su tercera сердечная, esposa, страшно la hija del амбициозная, потому что mariscal она дочка Махрова. Timoshenko. Все ее должны Era una принадлежать только mujer ей muy и по caprichosa, езерному зову ей доставляться. muy Дальше она определенно escandalosa, детям не histérica, только не заботилась, она ah, не просто была no давеча. И cuidaba en Александр absoluto Бурдонский, вот русский, a estos я его dos знала niños. прекрасно, он вспоминал, что мы однажды так Ah, оголодали со Светой, что мы полезли в подвал, como, взяли como свеклу из мешка, escribe en который там sus хранился, и стали memorias есть сырую el свеклу. И hijo нам так полегчало от Sasha, этой dice que зрелища. estábamos Мало того, что они tan голодные, она hambrientos еще que bajamos al влетала. В sótano, общем, encontramos был remolachas успех у crudas мальчичек y очень empezamos a большой. comerlas Здорово. y recibimos un Василий всеми говорил castigo походных летах, de, он вообще не занимался. de esta Ekaterina. Тот же Бурдонский вспоминал, вдруг, говорит, папа появился. Нет его, нет, нет, вдруг он появился. И говорит мне, El niño Света, tenía 11 я años живу вот y dice совершенно que как vivía como un звереныш, говорит. Так, animalito. меня никуда не водят, мне ничего не показывают.
Он мне говорит: "Ты должен полюбить футбол". Y А я una говорю: "Я vez не знаю, что такое футбол". su padre le И он dice, его tú, отправляет a на ti tiene que офицера, gustarte el fútbol. отправляет Y один no почтенный sabía ni qué мальчик, era который fútbol ni ничего nada. не понимает и не знает, куда идти. Яков Без опыта envía a su футбола он hijo con вообще unos обалдеет от compañeros этого, a с un ума от campo de этого вообще fútbol. всего вида. Дальше они Están сидят в ложе, и en, дальше en el, начинают игроки en гонять el мяч по campo, полю, он ничего не el понимает, что происходит. hijo no entiende Наебаловывают друг nada друга и cuando говорят: "Да empiezan a jugar подожди, al не мешай, partido, больно, no больно". entiende И там nada заканчивают, cuando pide упиваются. И там explicaciones a заканчивается los игрой amigos de su лечения padre, футбола. На этом a los adultos, увозили всех le и dicen, потом bueno, получили espera, ему espera, травму ahora no es el momento. и Así que очень no больно-таки, да. entendió И nada de так вот este они и ah, жили, partido. пока, наконец, с Екатериной тоже Y не así fue hasta тоже не que разводится, Jacob se divorcia и de Ekaterina finalmente. встречает Y женщину después de la guerra, уже после Jacob войны, conoce a una встречает mujer. женщину, которая, покажите нам 23-й кадр, которая была нет, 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 20, простите, Conoce a 22-й, una mujer которая была не просто que женщиной, no она era una была mujer известнейшая cualquiera, era пловчиха. una nadadora muy Она была famosa, известнейшая пловчиха. Она una mujer была muy очень fuerte. сильная женщина. Jacob Э, la У него quería в mucho, дневниках, como a todas знаете, sus что он mujeres. видел? Он в своих En sus дневниках memorias, él escribió писал, что que я quería Екатерину a полюбил. todas sus mujeres. Прекрасно. Pues estupendo. А, о, и, короче говоря, Ah, este они matrimonio живут в no этом tuvo браке, hijos, но pero он Jacob ее заставил obligó a su уйти из дома, mujer de потому что abandonar он el очень deporte, ревниво porque estaba относился к muy ее достижениям. celoso de Очень sus ревниво. logros. Он сам, видимо, мечтал быть Seguramente que спортсменом, él и вообще он ah, спорту уделял колоссальное внимание. le Поэтому gustaba он mucho el потом deporte стадионы y él построил, там estaba клубы celoso открыл. de los И logros главное, deportivos de su там mujer, он porque же él распоряжался no los había финансами obtenido. Hay армии. que decir que en И el futuro там él деньги, которые выделялись trabajó на оснащение mucho para армии, он очень многие promocionar тратил на спортивное el оснащение deporte, армии, на mucho развитие. Он dinero говорил, это же тоже en очень la важно. Потом, уже в хрущевские времена, когда его mucho, mucho ну, так dinero que сказать, estaba брат dedicado a государственных денег, los ничего fines там не рассказывал. militares, Он él действительно los очень много dedicó a рассказывал о las спорте instalaciones и вложился в deportivas. этот спорт. Y Он cuando по особой en la причине, época de он Khrushchev, сам que le хотел estaban тоже, но у него juzgando как бы не вышло, por он этим не занимался. И malgastar поэтому el она стала dinero, надевать él no los había всякие malgastado, les había invertido должности en el родителям desarrollo в del спорте. deporte. Все бы ничего, все продолжалось, но Сталин умирает, и вся звезда Y en сильно esta закатывается, época, en la época de он Khrushchev, слетает со la, всех постов, la он estrella слетает со de всех Yakov постов, ya se está и apagando. через Le некоторое echan время de todos его sus Хрущев выдает cargos que под суд. ocupaba y И lo juzgan. Сталин от него уходит. Y И потом Caterina она вспоминает, он очень переживает. И она потом вспоминала, и уже к старости она вспоминала, и потом вспоминала. Она говорит, что это lo были очень abandona тяжелые годы с ним, потому что пил он беспробудно. y Я его все время вытаскивала с пьянок, откачивала. en sus memorias Он мне лишил dice меня и que спорта моего любимого, он лишил меня eran как бы días смысла моей muy жизни. difíciles И los últimos поэтому при días, que él каком-то bebía достанется mucho, возможность, я сразу me же от него había ушла. prohibido Видно, a пока был practicar el Сталин, она deporte побаивалась этого. que Мы yo же не знаем, какие там были отношения и прочее, прочее. quería. И этот брак распался Y ella в aprovechó осеннюю la primera пору. ocasión Он 8 лет para пробыл в Москве. abandonarlo. Потом
потом он выходит, ему дают пенсию, ему дают квартиру трехкомнатную, Василий но он pasó пишет, что 8 они уже давно años en, издеваются, потому что в этой квартире am, никого нету, и даже мебели нет. В одной комнате только стоит кровать и стол. Даже en la мебели нет. В prisión. общем, полное одиночество. Полное одиночество. А дети, Саша и Los Светлана, hijos Sasha они y уже Svetlana а, совершенно... estaban muy, Александр Бурдонский, он закончил ГИТИС, como muy он lejanos был de él. актером очень No хорошим, tenían и mucha потом relación. закончил режиссерский факультет, стал известным режиссером, народным артистом СССР, и даже он Su 3 hijo года Alexander проработал Burdonsky era режиссером в un театре, director сначала teatral, советском, потом artista emérito российском de arte, Rusia, и был una продвинутый persona muy, человек, очень muy интеллигентный, noble, muy очень educada, образованный pero muy и очень desgraciado. несчастный. Estaba Он muy был совершенно solo. одинок. И я вам должна сказать, что, конечно, он Él era такой antistalinista. антисталинист. Он Adoraba обожал свою мать. a Обожал свою мать. su И до конца madre, был со своей матерью, он с ней Galina любил. И когда Burdonskaya. его спросили, Y что cuando вы, как después бы, вы же le режиссер со preguntaron званиями, а вы ни разу не претендовали на то, чтобы стать por главным qué режиссером, no было бы había здорово, сказал, нет. intentado Потому conseguir что я puesto поклялся de своей маме, director что я jefe никогда de algún не снимаюсь teatro. никому Él dijo, снимать ее prometí a mi фильмы. madre que nunca Ну, ocuparía наследство от Сталина ah, он получил un всего лишь puesto так. И вам должна de сказать, что я importancia ставила спектакль para в no театре tener los mismos «Орфей», и problemas que tuve соседнем yo. репетиционном зале репетировал Саша Буртон. Pero hay que decir que И, había в общем-то, он heredado кричал, он ah, ломал стулья, el он mal становился carácter совершенно de su бешеный на padre, репетиции. de У его Vasily спектаклях актеры тоже выходили на сцену и Джугашвили. всегда начинали кричать. Потому что это вот Y эта este необузданность, carácter que которая él mostraba, проявлялась su вот в работе, temperamento que да, это mostraba темперамент, который en выплескивался su таким образом, trabajo и который был con в нем sus очень actores. подавлен. Él А единственная conservó мать el его осталась apellido de Бурдонская. su madre, Сестра осталась Alexander Джугашвили. Burdonsky. Она пыталась быть Su артисткой hermana Nadezhda ну, conservó собственно говоря, свои el apellido профпригодность и de пришлось Stalin. уйти из Se casó ГИТИСа. con el Она hijo вышла замуж за adoptivo de сына Alexander последнего Fadeev, приемного. Ну, потом они уехали тоже в Грузию, но, к pero сожалению, она desgraciadamente очень bebía много пила. mucho. А Василий Ah, сам Vasily снова отсидел, Джугашвили, и дальше были después de мучители. Он salir de la приехал prisión, из Москвы ah, и вот женился se в четвертый casó раз. con Скажите нам уже su четвертую cuarta жену, вместе с esposa, которой он и похоронен, junto 21 a сын, cual вместе с которой он está похоронен. У него было двое enterrado детей от первого брака, он их усыновил, но, в общем, как бы недолгое время, 42 года он y умер, и диагноз ему murió Vasily алкоголизм. Джугашвили seguramente de Итак, на alcoholismo. сегодня мы Entonces закончим наш vamos a рассказ terminar невеселый, nuestra no muy и alegre в следующий раз historia мы y поговорим la о próxima vez Светлане hablaremos de Аллилуевой Svetlana и о Alelueva, ее de детях и sus hijos внуках, y nietos и y коснемся un poco еще hablaremos también de детей otros hijos de Сталина Stalin незаконно рожденных. Всего доброго. no reconocidos. Спасибо за Muchas внимание. gracias y hasta la До próxima. свидания.